Всем привет! Вы на канале Навсекая, и в этом видео я покажу, как сделать новогодний камин для LPS. Но я понимаю, что Новый год еще не скоро, но все-таки нужно снять такое видео, потому что скоро LPS Tube может исчезнуть. Приятного просмотра! Сначала на картоне рисую небольшой прямоугольник. Потом рисую следующий прямоугольник, верхушку и боковые стороны. Вырезаю. Изгибаю боковые стороны. Что ж, на этом основа камина готова. Дальше нужно его раскрасить. Сначала простым карандашом я рисую контуры кирпичей. Вот так вот получилось. А потом рисую огонь. Потом раскрашиваю коричневой краской и оставляю высыхать. Когда коричневая краска высохла, белой краской я обвожу контуры кирпичей. Простой карандаш будет просвечиваться, поэтому это будет нетрудно сделать. Ну и раскрашиваю все остальное. Огонь, верхушку. В общем, наш камин почти готов. Можно еще вырезать новогодние носочки и повесить их на камин. Ну что ж, наш камин готов, можно фоткать пэтов.